В ночи ткут строчками стиха тебе ответ, и он ложится на клочок бумажной смуты, узором красочным, бросая бледный свет на чувства в них, роняя слезы почему-то. Иной ты стала, в том тебя и не виню, ведь чтоб пылать огнем и жечь сердца друг другу, разжечь костер нам нужно было, да к огню, присев на бревнышко, как залиться слушать вьюга. Потом ладонь по ладошку теплую мою, и стоной негой, телом к телу прижимаясь, глядеть в глаза, как я их искренне люблю. Ведь что все в думках лишь прекрасно понимаю, но все же ночью лишь только вспенится луна, тянусь к листку, душой почую перемены, пытаясь доброе посеять, но стеной вдруг возникает предо мной твой взгляд надменный. Я рву листы, и что написано в костер, что не смогли разжечь, хоть истинно старались. Забрежил свет в окне, с собой закончен спор, и думки черные, как лебеди, умчались.